Так, народ, всем привет! С вами снова команда компании Аверсагра. Э -э, смотрите, я сейчас приехал в то самое хозяйство, где раньше мы снимали и переоборудование селки партнер, и как мы сеяли э, пшеницу с нашими дискованкерными сошниками. Я думаю, что кто не видел или кто вдруг забыл, мы вам ссылку на эти видео прикрепим в описании. Обязательно посмотрите, если вам эта тема интересна. Сейчас мы вам покажем всходы, сегодня 16 февраля 22 год а еще важный момент следите за нами кто не подписан на нас подписывайтесь потому что в этом году мы вас просто постараемся завалить как можно большим количеством интересных видео мы будем снимать стриптилы вертитилы бороны сделаем очень много прикольного интересного материала про нашу технику поделаем разные обзоры работу в поле поэтому я надеюсь вам правда это все интересно вы изучаете новые какие-то технологии и подходите тщательно к выбору техники посев перестал быть сплошным теперь все красиво сеется в один рядок кто может смотрел видео как мы сели как ребята сели пшеницу с нашими сошняками сеялкой партнер может кто помнит не помнит я рассказывал в видео что проблема какая культиваторная лапа из-за перепадов неровности не так хорошо копирует рельеф почвы как хотелось бы из-за чего это конкретно жалоба фермера из-за чего посев плюс минус 2 3 сантиметра и как следствие влияет на собственно урожайность сейчас покажем вам чего получилось добиться посеяв пшеницу дисково анкерным сошником междурядка 30 то есть пшеница посеяна на междурядке 30. Невооруженным взглядом видно, например, как красиво стоит в линию пшеничка. Вот, сходы еще совсем маленькие. Хотелось бы, конечно, еще дальше наблюдать за ними, посмотреть, как она будет развиваться и приехать сюда на уборку урожая, узнать, что изменилось по урожайности. Вот, сейчас мы вот имеем вот такие вот сходы. Кому интересно, сеялась норма пшеницы здесь 2,5 миллиона на гектар. А кто думает переоборудовать свою сеялку партнера, обязательно нам звоните уже сейчас. У нас уже э, начали э, появляться заказы на переоборудование этой сеялки э, нашими дискованкерными сошниками э, уже на июнь, июль. То есть скоро уже и очередь к августу придет, к посеву озимых. Так что звоните, кто заинтересован, мы вас проконсультируем, расскажем о всех нюансах по переоборудованию этой селки. И еще, что я хотел сказать, эту селку можно переоборудовать, как и другие, не только нашим дискованкерным сошником, который вот с ребордами достаточно простой, сошник, но свою работу выполняет. И у нас также есть еще и другие сошники. Дисково-анкерный с опорными колесами, где более сложная конструкция. Там можно даже регулировать расстояние от разрезного диска до анкера. Анкер отодвигать туда-сюда. У нас также есть дефазный сошник со смещенными дисками, у которого угол 7 градусов. А также еще можно поставить два наших варианта монодисковых сошника. Это стандартный и монодиск премиум. И все стенды по сошникам можно увидеть вживую на лаборатории Наутил, no которая вот будет на днях проходить в Киеве. Приходите, Посмотрите, оцените. Так что звоните нам, мы вам все расскажем. Э, подскажем все сошники на параллелограмме. Мне бы очень сильно хотелось бы приехать сюда снова, где-то в апреле, поснимать растения на такой стадии развития. И приехать сюда на уборку, взять еще интервью у фермера, для того, чтобы пообщаться э, и услышать его какое-то объективное мнение. Э, по поводу того, как изменилась э, посевная компания, э, как изменилось развитие растения, как э, это сказалось все на урожайности после, ну, в сравнении с сплошным посевом и с междурядкой 30 э, в строчку. Поэтому ставьте лайки, пишите в комментариях, кому интересно это переоборудование. Уже сейчас звоните, потому что действительно очередь у нас э, всегда наперед. Вот по этим сошникам, да и по остальной технике тоже пользуются спросом. Вот, и чтобы мы вам сделали уже на пассивную, на август, на сентябрь, уже давайте разговаривать. Ставьте нам лайки, пишите обязательно комментарии, чтобы меня отпустили в командировку еще поснимать дальше в этом хозяйстве, как развиваются здесь растения.